сказать, свой камин уменьшить. Сейчас главное не испортить. Видишь, это капец. Тут одну, да? Вот столько. Сначала Нижнюю часть снять. позвонить, узнать. Да, мамочки. Все, нормально. Потом уже подкрашу. Вон ту щель надо заделать. Представь, в смысле, что подойдешь, он маленький такой. А телек сейчас будет там такая громадина веселье. Ну, если хотели большой телек. А? Если хотели большой телек, то как же?